Перед нами сборка шезлонга Smart Fun. Вот его составные части. Рамка спинки, два полоза, дуга для игрушек, два крючка для игрушек, зеркало, книжечка, рама сидения, механизм воспроизведения мелодий, обивка, трубка крепления полозьев. Сборка начинается с этих трех элементов. Оба полоза соединены крепежной трубкой. Важно! Резиновые подкладки должны быть обращены плоским основанием к полу. Вставляем полозья в отверстие и крепим накладками. С обеих сторон так установленное основание накладываем на раму сиденья. Надвигаем отверстия в раме сиденья на стержни. Сдвигаем их и фиксируем с помощью пластиковых зажимов. Выемка на играющем механизме должна быть направлена вниз. Время установки рамы спинки. Соединяем эти два элемента до тех пор, пока кнопка фиксации не выдвинется. Берем обивку и вставляем в нее элементы рамы. Надеваем обивку на раму сиденья снизу. Накладываем трубки спинки, помещенные в чехол, на основание шезлонга. Натягиваем материал. Пора установить аксессуары. Перед включением игрового механизма вкладываем внутрь батарейки. Помещаем механизм в отверстие в материале и всовываем его так, чтобы он зацепился за расположенную под ним планку. Есть 8 мелодий и 3 уровня вибрации на выбор. Осталось только повесить игрушки на дуге, а дугу можем установить в любом месте. Шезлонг предназначен для детей с первых дней жизни, но не забудьте пристегивать ремни безопасности. Smart Fun подобран к узору на коврике Smart Play, а игрушки можно произвольно крепить на каждом из них. Приятных развлечений!